Здравствуйте, друзья! Хочу сделать краткий обзор держателя спиннингов. Он позволяет зафиксировать три спиннинга вдоль борта. Удобно расположенные под рукой таким образом, они не будут мешать забросам в процессе рыбалки. В комплектации входят две подставки длиной 400 мм с фиксаторами для спиннинга. Конструкция каждой подставки состоит из трубы, трех кронштейнов с эластичными прижимами, адаптера и шлицевого соединения. Эластичные прижимы регулируются по диаметру охвата и надежно фиксируют спиннинги параллельно борту. Вы также можете наклонять кронштейны, регулируя их положение. Шлицевые и наклонные соединения позволяют регулировать наклон держателей с шагом 15 градусов. Подставки можно зафиксировать в любом положении, от горизонтального до вертикального. Это удобно, когда нужно провести плавсредство по узким местам. Держатель данной модели поставляется как отдельно, так и в наборах с монтажными системами для установки на надувных полосредствах или каяках. Основные детали изготовлены из армированного стекловолокном полиамида, прижимы из полиуретана, трубы из алюминия, покрытые анодным слоем с защитным порошковым покрытием. Я вам лично гарантирую качество продукции компании Борика, потому что я являюсь ее создателем, идейным вдохновителем и активным пользователем.